Сегодня я расскажу вам про программу для укрепления иммунитета во время простуды. Если только почувствовали, что вы начинаете заболевать, то нужно обязательно применять Новамин. Я уже много про него рассказывала ранее. Смотрите, прямо в первый же день, как только почувствовали симптомы, можно сразу принять 5 капсул утром и 5 капсул вечером на протяжении нескольких дней, и через 2-3 дня вы уже почувствуете облегчение и будете чувствовать себя намного лучше. Это незаменимый спасатель, который должен быть у каждого. Также вот такой вот бустер тоже, значит, применяется или несколько капелек в пипеточку, ну, там специальная пипеточка такая, вот, несколько капелек пипеточки капается, вот. Или же можно в стакан развести с водой, или же под язык и запить водичкой. При простудах прям шикарно помогает. Также это натуральный, здесь большой концентрат пихты, поэтому помогает также он и при стрессах, для поддержания организма, и при смене часовых поясов в поездках. Также еще вот такой бальзам корень. Это вообще незаменимый помощник, должен тоже быть у каждого дома, потому что он помогает практически при всех заболеваниях. Если у вас начался насморк, можно сделать турунточку и вставить в носовые ходы и дышать. Здесь, значит, комплекс из 13 трав. Вот. Если заболеваете или там температура, тоже можно растирать телом, вот, укутаться, и так на протяжении 2-3 раз в день, и температура спадает. В теплой водичке можно 10-15 капелек добавить и погреть ноги. Вот такой еще незаменимый помощник флорасептик. Это для полоскания горла. Также 10-15 капелек капаем в стаканчик и полоскать рот. Если уже какой-то герпес выскочил, тоже можно им точечно прикладывать, и через несколько дней болезнь отходит. Вот такой и памчик 7, противовирусный тоже. Капаем под язык 15 капелек. Вот. Помогает укрепить иммунитет. И вот такие же вот у нас мармеладки с пихтой, тоже для укрепления иммунитета. Вот о такой программе сегодня я вам хотела рассказать. Будьте здоровы!